Ну вот, я приехала из Грузии, из Тбилиси. Я керамистка, там работаю над керамикой. И вот приехала, чтобы узнать новых людей, новых керамистов. Это очень приятно и полезно, я думаю. И главное, что я здесь работаю, я вот что меня радует больше всего, что вот мои эм, мои работы, ну, то есть я буду, когда я буду вспоминать, что мои работы будут где-то здесь лежать там, и, ну, это мне очень радует. А работе самой расскажите. О а этой работе. как появилась идея такой работы? А, ну, она вас а, вот. Э, Идея вот, вот этой работы появилась э, где-то три месяца назад. Я вот э, дома, то есть в твилете, э, начала делать вот маленькие такие штучки, похожие на цветы. И э, вот они как-то уже у меня появились очень много э, и как-то похожи на или космических цветов, или ну вроде бы неестественные не, не цветы, И, ну, из керамики, конечно, это неестественные, но эм, ну, люди, которые на них смотрели, то есть друзья или так далее, ну, говорят, что это какая-то, ну, все называют как космические цветы. И я вот эм, каждый день э, над этим работала передать тестом и вот мне потом появилась идея что мне вот мне хотелось попробовать сделать эти цветы побольше и ну, здесь мне ну как бы я здесь делаю эти цветы но размером побольше По, ну это композиция то есть это работа трехчастная то есть внутри цветы появится у вас в попечне космический. Или, а не, не знаю, а, а, над, над именем, я еще немножко думаю и над концепцией тоже. И, то есть, это, это не наверняка, это не фин, финальное название, не знаю, я еще должна чуть-чуть над этим подумать. Ну, вот вы сказали, что уже закончили свою работу. Как работалось? Легко, очень приятно. Не очень. Ну, да, ну легко в керамике как-то не бывает. Но именно из-за этих трудностей мы не любим делать керамику, потому что она составляет полюбить себя из-за этого Что вот ты как-то трудишься, а потом что-то не получается, потом что-то ломается. Но это часть то есть керамики, и без, без этого не, не быть, и я привыкла, и это нет проблем, но а здесь то есть я довольна э, всем, то есть у меня есть здесь все, что мне нужно для работы, и очень приятно на таком э, в ландшафте работать, это еще другое удовольствие.